Всем большой привет, дорогие друзья! С вами Татьяна. Сегодня у меня отчет по совместному проекту «Уютный носочек» с Катериной Шурм. Это 4-й сезон, и в 4-м сезоне у меня связались вот такие носочки. Они еще слегка влажные. Ранее я снимала видео, что я приобрела вот такие замечательные блокаторы. Очень мне нравятся. Это блокаторы для взрослых носочков. Ну и, естественно, у меня есть блокаторы для детских носочков. Буду в дальнейшем вязать уже и детские носочки. Об этом проекте информацию всю оставлю в инфобоксе. Нас там много девчонок вяжет, как блогеры, так и просто девчата, которые вяжут и потом выставляют свои носочки, присылают Катюше в группу. И в конце месяца она делает такое обзорное видео по носочкам. Ну, а у кого есть свои каналы, естественно, там под видео у меня будет ссылочка на каналы девочек. Проходите, смотрите, какие замечательные носочки вяжем в дружной компании. Обязательно присоединяйтесь к нам, потому что этот проект, он ежемесячный. Вот уже сейчас мы уже подали заявочку на уютный носочек 5. Стучитесь к Катюше. Тоже информация вся-вся-вся в инфобоксе. Смотрите и присоединяйтесь к нам. Носочек связан из различной пряжи. Вот здесь мне захотелось связать жаккард, повязать немножко. Катюша через день крутит рулеточку и выпадает каким номером. Под каким номером мы будем вязать свои носочки. У каждого различные цвета носочков, цвета ниточек, и кто какой номер присвоен своему моточку, клубочку, тем номером и таким же цветом и вяжет. Очень интересно, такая задумка у Катюши. Прекрасный проект. Присоединяйтесь к нам. Ну, а я на этом с вами попрощаюсь. Пожелаю вам всем мира, добра, уюта вам в вашем доме. До новых встреч. С вами была ваша Татьяна.